Здравствуйте, дорогие подписчики моего канала. В этом видео я хочу вам показать, как созревает у меня инжир Дав Джин Агафен. Ну вот как видно, что очень много еще плодов, которые будут спеть, которые уже налились и будут спеть. Плоды, конечно, достойные, очень хорошие. Вот. Фиги очень хорошие, очень много фиг, очень еще много, которые созреют, которыми мы еще полакомимся. Вот. Наливаются, погода еще пока стоит нормальная, тепло, так что я думаю, что с таким успехом и почти все фиги, может, и поспеют. Конечно, вкусовые качества, конечно, желательно бы лучше, но тем не менее кушать можно. Вот. Просто единственное, что поздновато начали они у меня спеть. В среднем данный сорт спеет примерно 90 дней от появления первой фиги. Вот появилась фига, и через 90 дней можно ждать, что она поспеет. Вот. Ну, как видно, очень много еще спелых, то есть фиг, которые налились, увеличились. Ну, я так смотрю, что еще погода у нас будет примерно месяц теплая. Так что я думаю, собрать полностью урожай с этого куста. Вот. Ну, вон видно много спелых. Много, которые уже налились, которые дня 2-3 и будут спеть. Фига довольно нормального размера. Ну, вкусовые качества, конечно, желательно получше, потому что все-таки тепла не хватает. Вот. Единственная проблема, что поздно начали спеть. Ну, а поздно, видно, все-таки плохо укрыл. И надо весной создавать максимально теплые условия ему, чтобы он быстро, бурно рос весной. Не терять теплые дни. Вот. Ну, куст это он первый год у меня плодоносит. Второй год ему, то есть второй год он в грунте. Вот, в этом году, ну, уже 5 фиг я вкусных уже скушал. Ну, вот тут еще, по моим подсчетам, где-то около 20 фиг, которые это точно я попробую. Так что вот на второй год таким он радует урожаем. Этот инжир. Джин Агафен. Или просто Дав. Вот. Ну, фиги есть некоторые, конечно, очень хорошие. Очень хорошие фиги. Размер хороший, крупный. Вот. Ну что, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Куст, вот он за 2 года вымахал, ну, 1,75 м это точно, где-то 1,80 м, ну, 1,75 м можно сказать. Вот это за 2 года он вырос до таких размеров. Вот. Ну, куст я не прищипывал. Так что он, вот, ну, весной я его, конечно, немного прорежу. Ну и постараюсь укрыть его потеплее на зиму, чтобы он более пораньше спел. Еще раз всем пока-пока, до свидания. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите в комментариях. До свидания.